В Украине отметили День автомобилиста. Он припадает на последнее воскресенье октября и празднуется как водителями-профессионалами, так и любителями. Тех, кто крутит баранку, решили совместно поздравить сотрудники ГАИ и представители Союза автоклубов. Традиционно по случаю праздников сотрудники госавтоинспекции Николаевщины устраивают приятные сюрпризы для водителей. Вот и в этот раз инспекторы решили внести чуточку позитива в жизнь тех, кто крутит баранку, и поздравили их с днем автомобилиста. Правоохранители совместно с членами Союза автоклуба подарили водителям правила дорожного движения с пожеланиями всего наилучшего от начальника управления ГАИ в Николаевской области Виталия Бондаренко. При этом призвали каждого соблюдать правила, быть внимательными и осторожными. В честь этого праздника мы хотим вас поздравить. Дали вам правила, подписанные начальником ГАИ, областного ГАИ. Бондаренко Виталий Викторович. не нарушали правила дорожного движения. Спасибо. Всегда вам зеленого света и хорошего ищите. Счастливого пути. Спасибо. Хотим вам подарить правила дорожного движения. Спасибо, не хватало. С подписью начальника обл. ГАИ. Бондаренко Виталий Викторович. Да, пожелать вам не светлой дороги, ни грозы, жезла удачно сдать. Ну и ждем вас на того. Стараться. Спасибо большое. Желаю нашим автомобилистам соблюдать правила дорожного движения, учиться, не нарушать и уважать и коллег своих по дороге, и пешеходов в первую очередь. После поздравлений все водители продолжили свой путь с улыбкой и позитивным настроем.